как на зимние колеса переобулся, машина на ходу начала гудеть. Думаю, может, протектор или подшипник навернулся. Сервис пошел, все нормально. Потом только случайно заметили. Оказывается, у меня вот эта ступица уже, чем Титанк. И этот на весу сюда больше ушло зазора, а сверху зазора почти не осталось. И из-за этого у меня колесо гудело, как будто подшипник ушел. Имейте в виду, если у вас Титанки не родные, не подходят, ну, больше диаметром, центруйте, когда крутите болты. А то я, блин, неделю так ездил, гудел, не мог найти причину, из-за чего.